Доброе утро, господа рыболовы. Решили мы открыть сезон на судака. Запрет кончился. Вот сейчас попробуем выйти, поискать его по старым точкам, по старым местам. Посмотрим, что получится. Попробуем порадовать вас и себя. Я понял. Когда вот так вот надо. Красотища, конечно, обалденная. Красота обалдеть. Катера, вон какие красавцы стоят. Сегодня ветерок вроде есть небольшой, да, Денис? Вроде немножко есть. Ну там было написано 2-3. Если им верить. Если им верить.
Ну что, друзья, вот мы и на Зольном, Татарстан, 30 минут пути от яхт-клуба, и мы здесь. Сейчас попробуем обкидать спиннингом все здесь и посмотрим, что здесь клюет. Обычно мы ходим сразу на свои точки наработанные, где все время клюет судак, килограмм-полтора. А общался с рыбаками, которые уже ходят пару недель на рыбалку, и говорят, точки вообще не работают, рыбы нет. Возможно, из-за того, что спускали Волгу, рыба ушла, эмигрировала. То есть поэтому вот на Зольном вроде как клюет немножко. Попробуйте. Ну, на обратном пути обязательно зайдем на свои точки, проверим, обкидаем, посмотрим, так ли это. Вот как-то так. Будем пробовать, смотрите нас. О. Слабо-слабо, вяло-вяло, блядь. Тык-тык-тык, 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 блядь. Ну этот не... Есть? М. Еще же есть здесь судачок. Ты я там. Что клюет не в берег, а вглубь. Так получается? Дэн. Я вдоль берега кидаю. Я вот этого взял с глубины. Ну как с глубины? Туда бросал. Наискось, правда. Есть? Стандартные. Бьет? Да.
Ветерок маленько успокоился. Да он то появляется, то уходит. Вот потычка, вот. Тык-тык и все, пиздец. Слабенькая, тихая такая потычечка, блин. Не щука, да. Да он, Денис, вот опять. Опа, есть. Выдрочил, блядь. Выдрочил, блядь. Ему в смысле слова выдрочил. Опа. Ух. Есть. Есть. А? Есть. Ты что-то как-то вяло, не радостно, как профессионал. Косю. Под профессионала. А, под профи косю? Да. Кто у нас там? Дурачок. Или бершик. Пойдем на свое место, то, блядь, займут наши места. Клевые. Сейчас посмотрим, куда это идет. Рыбачу сегодня на спиннинг 1242 Dodger Majorcraft. Классная палка, мне понравилась. И резина, моторное масло. Классный набор. Красотища, корабли ходят, стоим рыбачим. Рыбка ловится. Вот и настала пора прощаться с Татарстаном. Покидали на Зольном, клюет в основном одна мелочь. Сейчас поедем на наши точки, посмотрим, что там есть.
глубина небольшая же, расскажите. Что-то я не посмотрел. Какая паточка? Да что-то непонятно. Цепляется, что ли? Может, просто за бугорки сбиваешь? Ну, скорее всего. Проходишь. Бершик. Бершик? Мгм. Есть? Да. Хороший? Ничего так.
Зацеп. Удар был, потом зацеп. Да хрен знает. Нет, наверное, удара не было. Отцепил. Зацепил? Угу. Тяжелый тащил. Ух ты, смотри, какая фарта у меня. Ух ты! Блесну поднял, кастмастер. Еще и не старый, смотри, на нем еще и наклеечка сохранилась. Кастмастер. У кого-то леска гнилей была чем-то. Ну что, уважаемые рыболовы, докладываю сегодняшнюю нашу рыбалку. Могу сказать, что она, можно сказать, пустая и ни к черту. Одна мелочь. Были на Обзольном. Клюет хорошо, обалденно клюет. Ну вот такой вот. Вот. Даже зачетного нету. Повыкидывали, ну, штук 20-30, плюнули, ушли. Пошли вот по своим точкам. Тоже точек 6-7 проверили. Ерунда. Тоже одна мелочь. Нету крупного. Ну, попалось 2 окуня в архив. Показывать их не стали, потому что это не рыба. Нету рано, нету крупного судака. Не знаю я, где он стоит. Пробовали и на русле, и на глубине. И на Обзольном пробовали, в берег кидали. Я говорю, вот мелочевка, 50-60 сантиметров судачишка. Самое интересное и на глубине, и относительно на отмель. Ну как на глубине, 15-17 метров вот брал. 8-9 метров тоже берет. Но опять одна мелочь. Вот что с утра и вот что вот, давайте так скажем, мы вот в 5 часов утра вышли, на воде были. Сейчас без 10-2. Результат в зачет, если 3 штуки, и то так чисто на жареху символически. Чуть побольше, там может под килограмм. Нету рыбы. Непонятно почему. То ли не зашла еще, то ли не пришла, потому что воды нет. То ли, может быть, мы ловить не умеем. Ну, ждите наших следующих репортажей. Немножко погодя, опять пойдем на Волгу, потом пойдем еще на щуку. Будем вас информировать. Всего доброго. Смотрите нас.